Салют. Что делать, если в охлаждающую жидкость идут газы с камеры сгорания? В данном случае капиталить. Почему? Потому что это фордовский EcoBoost. Что с ним произошло, покажу в конце видео. Итак, для начала отсоединяем все отсоединяемое в подкапотном пространстве и перемещаемся на подъемник. Тут я уже снял бампер для замены радиатора, так как он потек. Снимаем привода и карданный вал. После убеждаемся, что ничего не забыли, и благополучно снимаем двигатель. На этом двигатель прогорела стенка между вторым и третьим цилиндром. Будем восстанавливать. Весь процесс покажу в следующих видео.